Республика Словения приветствует интерактивный диалог по правам инвалидов. И я бы хотел воспользоваться этой возможностью, чтобы поблагодарить введение, сделанное Верховным комиссаром и также всех панелистов. Мы бы хотели сделать следующие замечания и задать следующие вопросы. Прежде этого позвольте... Мне сказать, что в апреле 2008-го Словения приняла акт, ратифицирующий конвенцию по правам людей, и Словения э, в течение ратификационного процесса выполнила все, э, все условия по конвенции. И она... Э, также регулировала те области, в которых действует конвенция, и также создала хороший базис для осуществления конвенции. И мы бы хотели поделиться с вами примерами хорошей практики в этом отношении. Это компании по поднятию информированности населения. И это Важно для всего общества, чтобы победить стереотипы и также улучшить э, информированность и восприятие инвалидов. И для этого э, Словения опубликовала текст конвенции э, в 2008 году, и также это внесло вклад в, э, в Международный день э, людей-инвалидов конвенция была опубликована э, и э, в электронной версии, и напечатанной, и э, также она была опубликована специально для слепых людей и для людей, э, у которых есть проблемы со слухом. И также распространена бесплатно по, по всем учреждениям инвалидов. И я бы хотела спросить, были ли какие-нибудь фонды выделены для развития этой конвенции на национальном и международном уровне? И я думаю, что это помогло бы развитию и осуществлению конвенции для СМИ и различных организаций. Если таких фондов не существует, то мы бы рекомендовали сделать такие фонды, создать такие фонды, и это было бы необходимо, чтобы были выработаны рекомендации, как донести эту конвенцию для всех людей, не только для инвалидов, но и для всех. Спасибо.